Здравствуйте! В эфире информационный выпуск «Вести. Чеченская республика», в студии Лейла Муртазова. И в начале главные темы выпуска. Кураторская поддержка. Батальон имени шейха Мансура получил в свое распоряжение новые автомобили. В торжественной обстановке технику передал Адам Кадыров. Укрепление отношений. Если этот хрупкий мир мы все вместе не будем вести, мы можем сразу откатиться, а у нас нет права на это. Чеченскую республику посетила делегация из Татарской республики. С кем встретились и какие места успели увидеть гости в объективе нашей камеры. Будущие блюстители порядка. Полк имени Ахмата Хаджи Кадырова является одним из самых эффективных и боеспособных в структуре МВД России. В рамках ежегодной всероссийской акции «Студенческий десант» молодые люди провели свой день в специальном полку полиции имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. В расположение батальона имени шейха Мансура Министерства обороны страны поступил новый автотранспорт от регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Внедорожники Нива личному составу передал куратор подразделения, начальник отдела обеспечения безопасности главы республики Адам Кадыров. На торжественном построении он поздравил бойцов с успешным окончанием полного курса военно-тактической подготовки в Российском университете спецназа. Дорогие братья, искренне приветствую вас и поздравляю с успешным завершением боевой подготовки в Руси. Каждый боец нашего подразделения, названный в честь легендарного шейха Мансура, обладает духом воина высокой боеспособностью. У вас достойный командир добрый, который на протяжении многих лет находясь в команде нашего первого президента, моего дорогого дедушки Ахмата Хаджи Кадырова. Да, тот обладатель успешно боролся против международных террористов, а затем против нацистов. Ни дня мне довелось снова побывать в зоне СВО, встретиться с нашими братьями на передовой. Они сохраняют отличный боевой дух благодаря главе Чеченской республики и Герою России Ахмата Хаджи Кадырова. Обеспеченность у них, как всегда, на самом высоком уровне. Они отважно защищают нашу страну от агрессора. Мы с вами должны быть готовы в любой момент присоединиться к ним, поэтому необходимо дальше оттачивать свое боевое мастерство. ومختار صوبتلون هما ما يشتغل حي البروشانيو ودامو عشان هما يجتر داس تعشي كويس ويقوم مستوي ويقوم يامرت وياري المستوي شيطنش ومش بتشاقع بلا زابا دا أوكرانيا زغرني تعشي كويس ويصير بقر موت وزن عبا فرلا دامو لاوي تانتيكو تدوي تاتو استقرو دالو وداقو عامر علينيا أتو بيلو إكايو لتيل دارشو دقودا دول أخبار تكبير Россия! Стрелковый батальон подготовки резерва имени шейха Мансура полностью оснащен всей необходимой техникой, вооружением и готов выполнять поставленные руководством страны задачи в зоне проведения специальной военной операции. Руководит подразделением опытный офицер Руслан Еремеев. أنت وين ما قعدونا بتشعدونا بس هم أنت قعدون تدويش تغنى هو لحدا علينا ويدون ودوح تنقيس دون مودرة وين دون كينز دونا ودوس دول حال دونا بيقول بطبق وين تنقيت وبيقبط دونا أرجع دون جرس دق تغنيكس دق تحت دق كوع دق ديشرتس غترتس مس Så hummansdående, patchodående, det var billandående, archer, butterand khaliqon, that's teknikdående, amanusdående, och en hayatandående. I knew I should, as nails and the gearsdående. Hier ogeldaarsdående, was så dående, patchet, hier ogeldående, was så bataljons, was så palkisdående, massa mittika gårdsbukdående. Doorstol, Serensdon, Afrika, Dadon. Sector Gazi, Adon,
سان شلوغستون دقيق سان شلودون الله دال دون شيدو دويل الله دال شوين دقوق باق بويل هربتلونا وسبوتش حيتين أهون دونا غش دقوتن دونا دلا دسا خدق ويدون أحمد الله أكبر В регион прибыла делегация из Татарской Республики. В ходе своего визита они посетили культурные объекты, а также провели рабочую встречу. Сопровождала гостей и наша съемочная группа. Чеченская республика является образцовым примером межнационального и межконфессионального мира. Здесь наряду с чеченцами живут представители и других народов, а их культурные центры находят всестороннюю поддержку руководства региона. Такая дружественная атмосфера притягивает гостей отовсюду. На сей раз регион посетила делегация из Братской республики Татарстан во главе с вице-премьером, председателем Национального совета Всемирного конгресса татар Василием Шейхразиевым. Встречал его помощник главы субъекта, министр по национальной политике, внешним связям, печати и информации Ахмед Дудаев. Я впервые, просто, да, я впервые вообще и на Кавказе, и в Чеченской республике. И столько видел, столько слышал, столько читал. Но вот воочию вчера вот такой... Соответствует тому, что вы слышали? Вы знаете, чуть-чуть скромнее вы преподносите эту информацию. Надо более агрессивнее и более объемнее. Первым делом гостям провели экскурсию по мемориальному комплексу славы имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Он сооружен в рекордно короткие сроки, 3 месяца, 21 день, по инициативе главы Республики Героя России Рамзана Ахматовича Кадырова. Сам комплекс состоит из парковой зоны, экспонатов под открытым небом и, собственно, здания самого музея. Особое внимание руководителя делегации привлекла именно аллея героев, посвященная 40 патриотам Родины, мужественно защищавших Советский Союз, да и весь мир от фашизма во время Второй мировой войны. В современной истории региона огромный след оставил первый президент Чеченской республики Ахмат Хаджи Кадыров. Гости почтили память Героя России, возложив цветы к его обелиску. Сразу после они прошли в музей, где познакомились с особой экспозицией. Данный кабинет был подарен правительством Чеченской Республики во время открытия этого комплекса, и весь кабинет в себя включает сразу несколько рабочих зон. Справа видим приемную секретаря Ахмата Хаджи Кадырова. За этим столом печатались распоряжения, издавались указы, обращались за подписью к Ахмату Хаджи Кадырову. Чуть далее видим стол для заседаний, за которыми проходили совещания на тот момент. Ну и прямо напротив видим уже его рабочую зону. Сразу после экскурсии у делегатов состоялась встреча с премьер-министром Муслимом Хучиевым. Он поприветствовал гостей от лица руководителя субъекта и отметил, что между республиками давно установлена прочная братская связь. Тем более на территории региона проживает чуть более 1200 татар. Хочу отметить, что на протяжении многих лет между Чеченской республикой и Татарстаном складываются деловые хорошие отношения, которые основу заложен был еще Ахмат Хаджи Кадыров и Митимир Шамиль. И сегодня рад отметить, что и Рамзан Ахматович, и Руслан Нургалиевич эти отношения поддерживают, расширяются во всех сферах жизнедеятельности, в том числе у нас есть общая история, общие традиции, общая религия и культура. И, безусловно, в последнее время все это замешано и на экономических интересах. Все активнее сейчас мы сотрудничаем в области реального сектора экономики. Я рад отметить, что в Чеченской республике проживает более 1200 представителей татарского народа. Они представлены во всех органах власти и вносят достойный вклад в социально-экономическое развитие Чеченской республики. Также немаловажно отметить, что представители татарского народа представлены и в Общественном консультативном совете по межнациональным отношениям при главе Чеченской республики. Единство и согласие во главе всего. Консолидация общества вокруг идеи межнационального мира в Чеченской республике на особом контроле. Поэтому в регионе не зарегистрировано ни одного конфликта по национальному или религиозному принципу, что является предметом особой гордости. Правильно, такая политика, которая национально проводится и главой Чеченской республики, постоянная поддержка, независимо от национальности, всех тех, кто проживает на территории Чеченской республики. Всем представлены равные права, равные обязанности, и всем оказывается поддержка в той мере, которая необходима. Василий Шейхразиев в своем приветственном слове отметил, что уютная атмосфера в регионе произвела на него огромное впечатление. Я от имени Раиса, главы нашей республики, Рустам Нургалиевич, от имени правительства, я лично
приветствую вас и говорю огромные слова благодарности за полное понимание и поддержку, и такой за теплую встречу. И вы знаете, рабочий день только начинается, а мы еще не уехали, а нам уже хочется возвращаться. Также гость из Татарстана отметил и демографическую ситуацию в регионе. Чеченская республика в лидерах по естественному приросту населения, что демонстрирует благоприятные условия в субъекте и высокий уровень доверия к власти. Последняя перепись населения, вы не один из немногих народов Российской Федерации, которые дали существенный рост по части демографии. Если везде идет минус, а в Чеченской Республике идет рост. Это говорит о том, что полное понимание, поддержка, уверенность в завтрашнем дне есть. И пусть Аллах это примет и далее вам во всех ваших делах всегда помогает. Завершая встречу, заместитель председателя правительства Республики Татарстан и председатель правительства Чеченской Республики обменялись подарками. Впереди у делегатов встреча с татарским культурным центром в станице Шелковской. Амина Тупилагова, Сайтамин Мусаев, Магомед Бараханов. Вести. Чеченская Республика. В избирательной комиссии Чеченской Республики состоялся семинар с руководителями и ответственными работниками республиканских СМИ. Тема встречи – особенности работы средств массовой информации и соблюдения избирательного законодательства в период подготовки и проведения выборов президента Российской Федерации. Собравшиеся обсудили вопросы, посвященные особенностям предстоящих выборов и разъяснению требований избирательного законодательства к средствам массовой информации. Особое внимание акцентировали на обеспечении равных условий для кандидатов и избирательных объединений при проведении агитационных мероприятий. Поговорили о том, какие разграничения существуют между агитацией и информированием и какая ответственность лежит на журналистах. На данный момент все избирательные участки оборудованы необходимым технологическим оборудованием. Информационную работу избирательная комиссия проводит на высоком уровне. Мы размещаем все информационные материалы на улицах, городах и селах Чеченской Республики. Работа идет в обычном порядке, как на всех предыдущих выборах. Но хочу добавить, что эта избирательная кампания отличается тем, что есть новшество, это новый проект ЦИК России «Информ-УИК». Сейчас активно обходчики, называем их члены УИК, которые будут совершать подомовой, поквартирный обход, они сейчас проходят обучение на базе ЦИК России и на базе избирательной комиссии Чеченской Республики. Средства массовой информации, они всегда вносят свой вклад именно в подготовку и проведение выборов. Когда наряду с избирательной комиссией представители средств массовой информации проводят информирование избирателей, а также проводят и другие мероприятия, освещение выборов, дни голосования. Экскурсию по специальному полку полиции имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова провели для студентов Чеченского государственного педагогического университета. Молодые люди увидели, как протекает служебная жизнь силовиков и как все устроено на территории подразделения, а Магомедов продолжит. Однодневная стажировка в органах внутренних дел для 13 студентов ЧГПУ по направлению правоохранительная деятельность началась с построения. Сотрудники полка имени Ахмата Хаджи Кадырова продемонстрировали, как надо маршировать на плацу. После студентам показали музей славы, где хранятся памятные предметы, собранные с самых разных военных событий, в том числе и трофеи с места проведения СВО. Дальше ребята отправились на полевые занятия. Полк имени Ахмата Хаджи Кадырова является одним из самых эффективных и боеспособных в структуре МВД России. Все это достигается за счет того, что военнослужащие проводят регулярные тренировки каждый день. Это тактические занятия, допустим, стрельба из укрытий или же грамотное занятие позиций, а также преодоление боевых препятствий, которое помогает развивать физические способности.
Тир, в котором бойцы совершенствуют точность выстрела, находится под землей, а его стены защищены кевларовым покрытием. Оно повышает прочность стен и оберегает людей от опасных осколков. Помимо этого, ребятам продемонстрировали и захват здания с использованием бронетехники. Осмотрю, повышение! Правый дальний угол чисто! Tana och kerta khazne sancho oi qahwek shadu sportici taktikci da kerta disciplina yu da duqqa wejribu da tam bala bahqlu shaqoz da kerta dona gilq dollar deutsch угар халвай бусул дуай нохчи дуай да мула. Экскурсия проведена МВД России в рамках ежегодной всероссийской акции «Студенческий десант». Она приурочена ко Дню российского студенчества и проходит с 22 по 26 января. Главный посыл, который здесь прозвучал от одного из сотрудников, чтобы каждый из ребят нашел свою профессию и в своем направлении двигался, будь он врачом, учителем, сотрудником полиции. Если каждый будет исполнять свой долг достойно, то у нас общество будет процветать. Акция помогает знакомить молодых студентов со спецификой работы правоохранительных служб, благодаря чему они не только получают интересный опыт, но и легче дается выбор дальнейшей профессии. Адам Магомедов, Рахман Хаджиев, Харун Абдулаев, Вести, Чеченская Республика. Подвели итоги 2023 года и наметили планы на 2024 на совещании с ательерами и представителями туристической отрасли Чеченской Республики в Ведучи. Определили цели и задачи развития данной отрасли в субъекте. Обо всем по порядку. Валентина Гусевская. Непростые вопросы прозвучали от ательеров и представителей туристической отрасли к министру Чеченской Республики по туризму Муслиму Байтазиеву. 40 участников собрались в отеле курорта Ведучи. На повестке дня подведение итогов 2023 года и расстановка планов на 2024. Сразу же обсудили развитие горнолыжного курорта Ведучи. Концепция заключалась в том, что, в принципе, у Рамзана Ахматовича мы получили, скажем так, одобрение на эту концепцию. Вообще Мелхист и вот все вот это направление, оно считается, что испокон веков люди были врачевателями, то есть они неплохо лечили. Здесь огромное количество разнотравий, здесь мед, здесь свежий воздух и так далее. И мы попросили, то есть корпорацию Кавказ.РФ включить вот эту концепцию, то, что этот край был краем врачевателей, в концепцию развития курорта Ведучи. И то, что пока еще не сделал ни один горнолыжный курорт на своей территории. Не случайно совещание проходило в Ведучи. В декабре этого года планируют ввести в эксплуатацию северный склон курорта. Общая длина 5 горнолыжных трасс будет составлять 14 километров. Отметили и другое популярное направление Кизиной-Ам. Как будет развиваться курорт, показали наглядно. В данный момент уже проект Там лахар лодки долж метя летний кафе я второй этаж веранда хилицон перед кафе уж уля хаю юни полностью лодки долж метя юга я полностью иди уже лет. Вот я сейчас смеет жить-то я бобяш улетти кинотеатр отдельно я сейчас уже в плане так масу дукка не да ош одик кадар парк шайт мет билгалях кезер яла елар вот из-за цун мет билгалях новая хинти глэмпинга Муслим голан играем свой играть домаш что дыр уже прям сукета это флор домаш что разнообразие он хилит. По словам участников, подобные встречи проходят периодически, а как таковых проблем в сфере туризма в регионе нет. Есть только динамичное развитие. У нас полное взаимодействие со всеми, и даже с мэрией Грозного, префектурами районов, по которым у нас проходят туристические маршруты. Всего туристов, приезжающих в Чеченскую Республику, вопросы касаются истории края, традиций, культуры, обычаев чеченского народа. И после посещения Чеченской Республики и общения с нашими гидами, у них все стереотипы стираются, все вопросы отпадают, и только восхищение остается послевкусие, так сказать. Министр Чеченской Республики по туризму отметил, что 4,5% валового регионального продукта республики – это туристическая сфера. В планах увеличить этот процент до 9% к 2035 году. Оперативные данные министерства позволяют говорить о том, что рост туристско-экскурсионного потока в Чеченскую Республику составляет порядка 31-32% за 11 месяцев прошлого года. В абсолютных цифрах это не такой большой показатель, но сама тенденция именно
именно к росту, ежегодная тенденция. Мы видим, что на уровне 35-40 даже процентов у нас ежегодный рост. Это говорит о том, что интерес к Чеченской Республике есть, интерес к Чеченской Республике растет, как и к другим республикам Северного Кавказа. В этом плане мы себя не отделяем от Республики Северного Кавказа, а, конечно, наоборот, друг друга приятно дополняем. И тот факт, что у нас строятся новые объекты показа, строятся новые объекты притяжения, как этот горнолыжный курорт, как и многие другие объекты на территории республики, говорит о том, что регион уверенно идет в сторону развития туризма и делать большой акцент на эту сферу как на приоритетную сферу экономики. После совещания участники отправились на территорию курорта. Здесь планируют открыть экотропы, оборудованные прогулочные маршруты. Их общая длина составит 30 километров. Представители туристической сферы региона первыми получили возможность пройтись по одной из экотроп. Она называется «Здоровье», и ее длина примерно 4 километра. Маршруты будут в самых разных направлениях. Особенность такого туризма в его экологичности для окружающей природы. Интерес к подобному активному отдыху уже имеется. Туризм у нас активно развивается, и это очень хороший проект для развития туризма. Очень много туристов, которые приезжают из разных уголков нашей страны, они спрашивают именно, какие маршруты, какие есть проекты. Тоже буду по этим тропам водить своих туристов. Валентина Гусевская, Мовсар Хаджиев, Магомед Тутаков, Вести, Чеченская Республика. К этому часу это все события. Еще больше новостей вы можете узнать на наших социальных платформах и в приложении «Смотрим». С вами была Лейла Муртазова. До новых встреч в эфире.